Щодо програми соціально-економічного розвитку Зміївського району, то незважаючи на те, що 2012 рік видався не з легких, її виконано в повному обсязі. Про це повідомив заступник голови з економіки та житлово-комунального господарства Зміївської райдержадміністрації Дмитро Воронцов. У своєму виступі Дмитро Віталійович зупинився на основних аспектах програми. рік був було чим трудне фінансування, однак усі адміністрації були направлені на рішення соціальних проблем. и были достигнуты определенные результаты в социально-экономическом развитии района. Так, объем реализованной промышленной продукции, товаров, услуг, в отпускных ценах предприятий без НДС за 2012 год составил 3 миллиарда 775 миллионов 791 тысяча гривен, что составило 6,3% от всей реализованной продукции Харьковской области. По сравнению с 2011 годом объем реализованной промышленной продукции вырос на общую сумму 720 миллионов 958 тысяч гривен. Объем реализованной промышленной продукции на душу населения за 2012 год составил 51 747,3 гривен. С целью улучшения качества работы предприятий коммунальных предприятий района была им оказана определенная поддержка. Так, были, финансово были поддержаны Змеевское районное коммунальное водопроводное и канализационное предприятие, коммунальное предприятие изменил благоустройство, и коммунальное предприятие изменил сервис. Выполнен капитальный ремонт кровли домов в поселке Комсомольском по улице Циолковского. 631 квадратный метр на сумму 266,7 тысяч гривен. В поселке Комсомольский по улице Карла Маркса 577 квадратных метров на сумму 177,6 тысяч гривен. В поселке Донец выполнено ремонт кровли одного дома на сумму 330 тысяч гривен. И в селе Лиман в новом созданном ОСМД «Ласточка» на сумму 100 тысяч гривен. Велись работы по реконструкции котельной по улице Агарина, 22 в городе Змеёве, использовано 205 тысяч гривен. С целью выполнения программы энергосбережения, энергосбережения была выполнена реконструкция котельной в городе Змеёве по улице Тарановская 6 за счет средств ООО котельно-больничного комплекса в сумме 600 тысяч гривен. А также проведена терминореновация дома по улице Гагарина 15, это наша гостиница, в городе Змею на сумму 503,8 тысяч гривен. За счет средств из бюджета, областного бюджета, выполнен ремонт дорог коммунальной собственности населенных пунктов на сумму 1 миллион 682,3 тысячи гривен. Продолжалась работа по газификации сел. Так, в селе Константовка из предусмотренных 4 миллионов 780 тысяч гривен было выделено и освоено 2 миллиона 679,6 тысяч гривен по заработной плате. По данным органов статистики, задолженность по выплате заработной платы по состоянию на 1 января 2013 года в Минском районе составила 1 миллион 162 тысячи гривен. Это три предприятия. КП міського ремонт на завод, агрофірма Діброва і Європейський міського монтажного управління. Незважаючи на те, що середня заробітна плата на підприємствах, організаціях, установах за підсумками 2012 року склала понад 3 тисячі гривень, зведені ж дані виплат зарплат працівників по галузі аграрного сектору дещо непокоять керівника району. Ми хотілося б, щоб ці дані, також є. Тут, Прошу телевидение, снимите, пожалуйста, туда. чтобы этого больше не было. Не буду говорить ничего. Просто прошу. И вот Никого не называю, ничего не говорим. Я вас прошу, когда вы сегодня уйдете отсюда, подумайте, пожалуйста, следите этим вашего хозяйства, вашего предприятия, подумать, переговорить экономистов экономистом, по вообще целом по бизнесу надо подумать. Кампанія весняно-польових робіт, що розпочалась в районі, загалом продовжує коригуватися існуючими погодніми умовами. На цей час готовність машино-тракторного парку господарств майже 100%. Стан озимих в районі після зимівлі більш-менш задовільний. Як повідомив начальник управління агропромислового комплексу Андрію Січенко, у доброму стані перебуває близько 32% культур, 63% у задовільному, і лише 4,7% слабкі та зріджені. Окреслюються певні проблеми в окремих. В господарствах з паливно-мастильними матеріалами та коштами. Конструктивні критиці керівник району піддав і відсутність якісного контролю за сівозмінами з боку управління агропромислового комплексу. Кому нужна така статистика? Скажіть мені, пожалуйста. Є собственники, є державні господарство. Є проблеми з государствами підприємцями. Ми об этом знаємо. Статистику не треба переподносити, тому що вони самі заинтересованы покупать себе техніку, удавлення і все остальное. Мы об этом все знаем прекрасно. Надо с ними вместе принимать участие, если мы можем принимать. Если мы не можем принимать, то не надо мешать. Это первое. Ни одно слово, которое в полуфабрикате севооборота, вы ни слова не сказали. Которое на контроле у президента, а у нас в области на контроле у губернатора, а у меня в районе, на контроле у меня, у главы администрации. Вы ни одно слово не сказали. Такий доклад я не по Як председатель колегії, я думаю, що мої колеги, члени колегії, поддержки в цілому весняно-польові роботи цього року аграрії планують завершити за 30 календарних днів. Якщо на те буде милість погодних умов, наразі голова адміністрації Ваграм Гулян вже розпочав особисті співбесіди з керівниками сільгоспідприємств та головами сільських рад.